Всем привет на канале Стройвагон ТВ. Камины согревают человека с древних времен и так же, как и печи, не утратили популярность среди населения и в наши дни. Современные камины бывают разными, например, простыми и сложными, с открытой или закрытой топкой, заводского изготовления или сделанной своими руками, как говорится, на любой вкус и предпочтение. Но какими разными они не были, выбор конструкции камина всегда зависит от площади и объема помещения, в которую планируют установить это устройство. Для нормального функционирования камина в процессе эксплуатации очень важное значение имеет его топливник, точнее его размеры. Размеры топливника камина должны быть пропорциональны основным размерам помещения. Или, если выразиться по-другому, то в большую комнату можно установить камин с большой топкой, а в маленькой комнате с маленькой топкой. Объясняется это тем, что на изменение силы тяги камина влияют размеры топливника и входного отверстия, а также угол наклона задней и боковых стенок топливника, сечение и высота дымовой трубы. То есть высота, ширина и глубина топливника камина должны соответствовать не только размерам комнаты, но также должны соответствовать сечению и высоте дымовой трубы, иначе камин будет дымить. На представленной схеме в таблицу можно увидеть основные рекомендуемые параметры камина в зависимости от размера помещения, в котором планируется его размещение. Для того, чтобы камин работал исправно и не дымел в помещении, рекомендуется придерживаться строго приведенных для удобства в таблицу данных. Тягу камина, а также его теплоотдачу можно усилить путем постепенного напуска внутрь задней стенки топливника примерно на 20 градусов. Верхнюю часть топливника сужают и образуют так называемую горловину, также для усиления тяги. Чтобы избежать перепада воздушных потоков, которые вызывают опрокидывание тяги и дымление камина в помещении, необходимо устраивать газовый порог, то есть дымовой зуб. Форма и размеры этого дымового зуба зависят от конструкции топливника и дымовых каналов. Приведенными в таблицу размерами камина рекомендуется придерживаться, если вы планируете построить камин из кирпича с открытой топкой. Если у вас камин оборудован современной заводской топкой со стеклянной дверкой, то этими размерами можно и пренебречь. В таком случае в маленькой комнате можно установить и камин с большой закрытой топкой, если у вас есть желание, но не забудьте дополнительно устраивать канал для подачи в топку воздуха, необходимого для горения дров. Дополнительную подачу кислорода в топку проводят обязательно, так как для горения дров в камине необходимо большое количество кислорода, а это количество воздуха, которое находится в маленьком помещении, не хватит для нормального горения дров, и следовательно камин не будет работать. Также в таком случае дымовой зуб не устраивает, так как закрытая стеклянная дверка топки камина при горении дров, а также установка металлического колпака на оголовок дымовой трубы, расположенный над кровлей, надежно защитит вас от эффекта обратной тяги. Что такое эффект обратной тяги, почему так важно ее избежать, и самое главное, как можно от нее защититься наиболее простыми и доступными способами, я уже зрителям канала Стройвагон ТВ рассказал в других выпусках на канале. Но так как наша аудитория медленно, но уверенно растет, я во второй части этого видео расскажу и новым зрителям канала, как избежать обратную тягу в бытовых печах и каминах. В городах, где много высоких зданий вокруг, а также в населенных районах, расположенных в горной местности, очень часто возникает еще такое явление, как обратная тяга в дымоходе, в результате которой весь дым из топливника поступает в помещение. Высота трубы для отвода дымовых газов, особенно над кровлей дома, имеет большое значение, потому что она прямо влияет на силу тяги печного устройства. Неправильно или неудачно выбранная высота трубы над коньком кровли не только снижает силу тяги дымовых газов, но и создает их обратное движение, то есть завихрение воздуха, в результате которой печь начинает выбрасывать дым в помещение. Такое явление называется обратная тяга, и многие из вас знакомы с таким явлением давно.
Обратная тяга возникает по причине сильного ветра, который оказывает значительное влияние на движение дымовых газов в трубе. И, как я уже говорил, такое явление, как обратная тяга, особенно часто случается в городах и населенных районах, расположенных в горной местности. Для того, чтобы разобраться в этом явлении, смоделируем 3 случая воздействия ветра на дымовую трубу. Итак, ветер дует строго горизонтально на трубу, и в таком случае он, натолкнувшись на дымовую трубу, изменяет свое направление в большей степени в сторону выходного отверстия трубы, то есть направляется вверх. В результате около трубы происходит разрежение воздуха, и дымовые газы как бы высасываются из дымовой трубы, и сила тяги в таком случае усиливается. Когда ветер дует снизу вверх, тяга в трубе становится еще сильнее, потому что разрежение воздуха, которое он создает возле трубы, больше, чем в первом рассмотренном случае. Когда же он дует сверху вниз, то он задувает дымовые газы обратно в трубу, и они попадают таким образом в помещение. В таком случае большое значение на трубу оказывают и более высокие здания, находящиеся вблизи дымовой трубы, или высокие деревья. Ветер в таких случаях, ударяясь в стену более высоких зданиях или деревьях, рикошетом направляется сверху вниз прямо на дымовую трубу и опрокидывает тягу. Поэтому высоту трубы над коньком кровли для избежания эффекта обратной тяги нужно вычислять уже для каждого случая отдельно. И это не так-то просто, как может казаться на первый взгляд. И в таких случаях уже всем известная схема расположения дымовой трубы над коньком может и не сработать. Но несмотря на все эти трудности, существует большое число простых методов, которые помогают снизить вредное влияние силы ветра на дымовую трубу. Они всем вам известны, например, как установка на дымовой трубе металлического колпака или зонта, способный защитить дымовую трубу от опрокидывания тяги. Также вместо металлических колпаков мастера-печники устраивают перекрытие из кирпича, который также очень хорошо защищает и имеет, кроме того, и приличный внешний вид. Но кроме этого, такой колпак сможет защитить оголовок трубы не только от сильного ветра, но и от размывания и увлажнения дождевыми и талыми водами. Также для избежания опрокидывания силы тяги применяют еще и дефлекторы различных конструкций, которые есть в большом ассортименте в продаже, как говорится, на любой вкус, или можно соорудить без труда своими силами. Учитывая, что камины имеют довольно низкий коэффициент полезного действия, неудивительно, что у многих людей появился большой интерес к печам, имитирующие камины по внешнему виду, но сохранившие свои обогревательные качества. О том, что это за печи и как улучшить их обогревательные свойства, а также обогревательные свойства камина, мы поговорим более детально в следующей части этого видео. Улучшить обогревательные свойства камина можно, если сочетать в процессе строительства обогревательные качества отопительной печи и красоту внешнего вида камина. То есть в данном случае речь идет о обыкновенной печи, которая бы по внешнему виду напоминала бы камин, но которая сохранила бы свои важнейшие свойства, как, например, аккумуляцию теплоты в процессе горения дров и обогрев помещения после прекращения растопки. Такая печь получила название как печь-камин, и на сегодняшний день ее можно встретить очень часто среди населения. Печь-камин, оборудованная змеевиком для водяного отопления, как нельзя лучше подходит для обогрева и украшения как маленьких дачных домиков, так и довольно вместительных загородных домов, расположенных в удаленных районах, где невозможно пока что по различным причинам подключить их к трубопроводу с природным газом. Перед вами самая обыкновенная печь-камин, которую можно облицевать, как и камин, самыми разнообразными облицовочными материалами, или сделать из кирпича под расшивку швов. Такая печь-камин без змеевика в топке больше подошла бы, на мой взгляд, городским жителям, которые имеют дачные домики за городом и которые в них не живут постоянно, а приезжают на выходные или на короткое время. Дом с такой печкой можно длительное время не отапливать, а при разжигании огня в топке печь сразу начинает отдавать тепло в помещении,
через стеклянную дверку, и через которую можно было бы созерцать потрескивание горящих дров в топливнике. Но также, без сомнения, такая печь подошла бы и жителям загородных домов, которые в таких домах живут постоянно, и если в топке установить змеевик для водяного отопления, то существенно можно улучшить ее обогревательные свойства и расширить площадь обогрева. Что такое змеевик и что он из себя представляет, мы с вами поговорим более детально во второй части этого видео. Очень часто отопление дачных домов и других жилых помещений осуществляется использованием печей-каминов, в которых монтируют самодельные генераторы тепла из листового металла или из стальных труб, более известные в народе как змеевики или водяные контуры. В данном случае рассмотрим конструкцию водяного контура, который собран из стальных труб диаметром в 2 см и который объединяется в трубчатый коллектор диаметром в 5 см. Общая площадь поверхности нагрева такого устройства может составлять до 1,5 квадратных метров. Таким образом, во время растопки печи вода в водяном контуре нагревается до максимальной температуры и, циркулируя в нем, направляется по трубопроводу к радиаторам системы водяного отопления дома. Расчетная теплоотдача такого контура может составлять до 9000 Вт или 7000 килокалорий в час. Размеры именно этого водяного контура составляют в длину 60 см, в высоту 40 см, а по ширине 35 см. Весит такой змеевик не более 25 кг, но вес зависит, как вы все понимаете, от толщины стенок металла, ну и его диаметра труб. Теплопроизводительность любого водяного контура должна восполнять потери тепла помещений дома в наиболее холодный зимний период. Поэтому размеры водяного контура выбирают в соответствии с суммарными теплопотерями помещений дома. Но во всех случаях размеры водяного контура не должны быть огромными, так как чем меньше воды в нем, тем быстрее вода нагревается и, следовательно, быстрее циркулирует в трубопроводе. Быстрая циркуляция воды в системе отопления приводит к наиболее быстрому прогреву помещений, так как вода не успевает полностью остыть и через обратку попадает в змеевик не сильно охлажденно. Размер этого водяного контура позволяет обогревать двухэтажный дом площадью до 250 квадратных метров. Если у вас дом размеров поменьше, ну скажем примерно площадью до 100 квадратных метров, то смело можете использовать точно такой же водяной контур с такими же размерами по ширине и высоте, но длину можно сократить до 40 сантиметров. Это приведет к уменьшению объема воды в трубопроводной системе, а следовательно и к экономии печного топлива во время растопки печи. И последнее. Почему именно печь-камин или печи такого типа более всего подходят для установки в них водяного контура? Спросите вы, и я вам отвечу следующим образом. Печь-камин или печь такого типа имеет большой процент КПД при сжигании топлива в топливнике и имеет простую систему движения газов, что обеспечивает использование тепловой энергии от сжигания топлива наиболее полно. Печи-камины имеют также систему с преимущественным нижним прогревом, в которой, как известно, обеспечивается наибольший нагрев именно нижней части печи. При этом такие печи равномерно прогреваются, имеют красивый внешний вид, достаточно долго сохраняют тепло и отдают ее помещению. И что также немаловажно, при этом они равномерно остывают. На этом все. Всем спасибо за внимание. Жду, как всегда, ваших комментов под этим видео. Хочу напомнить вам, что более подробную информацию вы найдете на страницах сайта стройвагон.ру. Тем, кто смотрит наш канал впервые, просим оформить подписку на новые обновления нашего канала. Думаю, что очень скоро встретимся опять в новом выпуске. Ставим лайки, комментируем это видео, распространяем это видео и оформляем подписку.